Александр Сергеевич Пушкин. Зимнее утро. Мороз и солнце. День чудесный. И все ты древний, друг прелестный. Пора красавицам. Проснись, откройся мкнутые взоры. Навстречу северные флоры. Историю севера явись. Черт, припомнись, врюга жливость, на утном небе глана сивость, луна, как бледное пятно, прыскнуть на мрачное зевчера. А ты, печальная сивера, а нынче погляди в окно, за голубыми небесами, великолепными коврами, блестя на солнце. Снег лезит, прозрачный лес, один темнеет, и эльфу инженер, и речка подо льдом блестит. Вся комната лихтарным блеском зена, да всем речком просидя топлена.